Огромный костер. Что, ты видео снимаешь? Да. Блин, все. О, нет. Пока еще не все. Мы тоже тебя пытались. Что не раскарать? Пойдем пока на диско, еще не время пришло. Не хочу я. Сеня! Пойдем на диску, потому что он еще сейчас не до конца разгорелся. Я лучше посмотрю. Извини. Давай потом после костра. Теперь разгорелся. Чтобы не погасло! Гори, гори, ясно! Чтобы не погасло, гори, гори, ясно, чтобы не погасло, гори, гори, ясно. Огромный, да? Лагерь за мной, скорее Сейчас из Ярославля все видят. Давай, давай! оп, давай, давай, оп, давай, давай, оп, давай, давай, оп, Давай, давай, оп! Давай, давай, оп! Давай, давай, оп! давай, давай, оп, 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 давай, давай, оп. Да блин! Давай, давай, оп, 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 Давай, давай, оп! Давай, давай, оп! давай, давай, оп, давай, давай, оп. Кричат, оказывается, можно больше. Чтобы не погасло, гори, гори, ясно, чтобы не погасло. Гори, гори, ясно, чтобы не погасло! Смотри наверх. Главное, чтобы в глаза не попало. Направление ветра. Скорость света, направление ветра. Были связанные ленты красного заката. Скорость света, направление ветра. Связанные ленты красного заката. Вон Максим с Наташей идем к ним. Так, это входить. Даже здесь тепло, да. Где они? Где они видят? Батарейка! В этом берегу. Я тоже так хочу. Батарейка. Тепло! Очень, да. Даже здесь. Вау! Искры он такой. Максим! Наташ! Они трескаются. Я знаю.
так ждала, и мечтой моей хрустальною угнала тебя, угнала. Ну и что же тут криминального? Сеня! Сеня! Скажи, вот там сверху сейчас доска упадет мелко. И... Давай. Канина, что? Смотри, докуда искры. Офигенно. Смотри, какой у нас комнат. Вот как нормальные песни петь, так Смотри, смотри, она упала. Она упала. Максим, Наташ, костер до неба, искры даже. О, Тёмыч! Смотри, костер 97 минуту. Сколько? Давай поведи. Еще песня. Когда я диван сжигал. Откуда хоть огонь берется внутри? Там что, такой рожок есть специальный? Блин, у меня иногда от этого глаза болят. Я снимаю на видео. Молодец. А что будет, если мы не отойдем? Сгори. Какой? Яху! Почему сгорю? Да. А вот и 12-й отряд зашкварился. Наташ, если комары летят на огонь, то они садятся туда и горят. Комары что, ярко летят? Нет, комары не видят, они летят на сердцебиение. Жалко, что у нас камеры нет. Уже 9-ю минуту. Это мой друг Артем. Эй, патимейкер! Уличный тейзер. А как думаешь, что будет, если телефон запустить туда? Он сгорит. Будет долго гореть. И еще больше огонь будет. Сейчас доски упадут просто-напросто. Костер зайка. Давайте костер наш. Костер, зайка. Наташа. Капуста на костер. Наташа. Я сейчас сделаю. Наташа. Салют. Отойди, 3 шага назад. 3 шага назад сделайте и ближе не подходите. 3 шага назад сделайте.
Артем. Валера. Надежда, любовь, Валера. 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 11 минута. А искры! Это пепел. Пепел! Отойдем еще назад. Вау! Искры! Назад, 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 назад. Я у тебя весь. Дует легкий ветерок. На пляже к ночи. Смотрим, что сейчас Костер пойдет. Эраина! Богдан. Подожди, на плечи мне надо. Если ты меня понимаешь. Наташа, Максим, я лучше. Дима! Крым! Только вместе! Сильнее! Как тебе хоть так легко? Кирилл, я лучше. Андрей, я лучше тебя. Наташ, а давай резинку кинем? А давай нет. Тёма, я лучше. Нам костер летит! Андрей, подними меня на Тимофей звонит маме. Сейчас упадет костер! Да.